Добрый день, это компания STEAMLUX. Сегодня мы вам расскажем, как в действии работает форсунка наша уникальная STEAMLUX Aroma Duo, которую мы установили на парогенератор 2 кВт STEAMLUX. Для кедровой бочки здесь установлена кедровая бочка, но это больше сделано для демонстрации. То есть, соответственно, вот эта часть невидимая, она прячется в стене, и видимая часть форсунки только это. Снизу мы видим выход пара, сверху это у нас аромоемкость. С лицевой части у нас идет отбойник, для того, чтобы пар не бил струей. И в нижней части получается выход пара. Выход пара может быть 3/4, либо 1/2. Внутри установлена лампа влагостойкая. И здесь установлен турбовентилятор. Турбовентилятор нужен для того, чтобы пар, который выходит 100 градусов, частично охлаждался, превращался в паровое облако и не обжигал тело человека. То есть пар после охлаждения примерно будет 70-80 градусов. Сейчас в данный момент в комплекте также идет панель управления вентилятором, турбо и панель управления освещением. В данный момент форсунка работает по принципу аромавытяжки. То есть у нас идет фитосбор, который мы закладываем в аромоемкость. Пар проходит через аромоемкость, обогащается полезными травами и маслами. И уже ароматический пар с приятным ароматом поступает и распыляется в хамаме. Сейчас покажу, как работает форсунка с освещением. Сейчас в данный момент вы видите, получается, что работает парогенератор. Пыхтит, но пара не видно. Теперь мы включаем освещение и получаем эффект крутой подсветки пара. То есть в темноте это завораживает. Соответственно, у нас есть несколько режимов. То есть обычный режим освещения у нас означает красный, то есть это без турбо работы вентилятора. Режим синий-белый. Вот мы запустили. Поток пара стал более густым, потому что идет поддув холодного воздуха в форсунку. Плюс освещение голубое означает, что пар более охлажденный. Таким образом пар, вот я даже прикасаю руку, прислоняю точнее руку, пар не горячий, потому что он частично охлаждается именно воздухом, который поступает с комнатной температуры примерно 28 градусов, 26, смешивается с температурой пара 100 градусов, мы получаем примерно температуру пара около 60-80 градусов. Соответственно, этот пар проходит через аромоемкость. Отбойник также, вот отбойник как работает, то есть струя пара не бьет, потому что если рядом с форсункой будет сидеть человек, он может просто элементарно обжечься. Соответственно, аромоемкость съемная, сюда закладываются либо отравы, как в данный момент трава Байсиберия. И мы включили подсветку с турбовентиляцией. Соответственно, вы видите, что поток пара стал более густым. Освещение можно менять. Красный означает, что это горячий пар. Соответственно, вот видите, без турбовентилятора облако пара менее заметное. Турбовентилятором становится облако пара более густое, потому что пар смешивается с холодным воздухом и частично охлаждается. Форсунку можно установить как в кедровую бочку, так и для увлажнения в любой бане. Ну и самое главное, цель это разработка была этой форсунки для установки в хамам. Еще раз повторюсь, вот эта видимая часть, которую вы видите в хамам, она толщиной 80 мм. Это невидимая часть, соответственно, в нижнюю часть мы подключаем паропровод от парогенератора, как представлено здесь. Обалденный аромат, потому что пар начинает проходить через аромоемкостью, работает принцип паровой вытяжки, то есть нагреваются травы и выделяет полезные аромамасла, которые поступают в данный момент непосредственно в баню хамам. Панель управления рядом с форсункой вешается, это влагостойкая кнопка у нас 12 вольт, цвет можно менять. Либо просто оставить красный, либо вообще выключить. Ну, посмотрите, как скучно без подсветки смотрится пар. То есть, по сути, он выделяется, но мы его вообще не видим. Включили подсветку. Красивый источник пара. Заметно, соответственно, человек не обожгется никогда и понимать будет, что здесь источник пара. Ну и самая важная функция, это, конечно же, турбовентилятор для того, чтобы пар частично охлаждался. Такую форсунку вы можете заказать на сайте STEAMLUX, установить в любой хамам, она подходит к любому парогенератору.